ребята, я еду с рыбалочки. Сейчас, сяду на велик. Опа. Ну, вроде бы как... О, сделали дорогу даже. Короче говоря, еду с рыбалки. Ну, поймал я 3 карасиков и 1 карпика маленького. И все, больше ничего я не поймал. Удочка сзади там где-то. А я еду домой. Вот такой вот. Ладно, всем пока-пока. Спасибо за просмотр.